Давно хотел сходить в поход. Покушать еду на костре. В принципе можно. Только надо будет на Жиги поехать. Буду на ней материалы перевозить. Надеюсь, подвеску не испорчу. Блин. Тут оставлю. Можно располагаться. Фух, наконец-то. Вот такую маленькую хищину я построил. Дверь. На первое время. Кровать. Сундук. Подопру тут. Пойду поем. Вкусно. Пойду прогуляюсь. Уже темнеет. Мужик какой-то.
Наверное, тоже с ночевкой. Пойду спать. Что за вой? Тут что, волки? Ладно. Никого. Вот и утро. Опять этот мужик. Что за сундук? Ё-моё. Извините. Он, наверное, охотник. Странный какой-то. Какие высокие лианы. Пойду покушаю. Думаю, надо от листвы почистить. Все.
Неплохо все-таки в лесу. Уже обед. Пойду передохну.